Привет! Передо мной аккумуляторная дрель DeWalt DCD771C2. Питается от усовершенствованных литий-ионных батарей серии XR на 18 вольт. Отсутствие эффекта памяти означает, что аккумулятор можно заряжать в любое время, независимо от оставшегося заряда. Кроме того, есть защита от перегрева и перегрузок. Двухскоростной редуктор выполнен из металла. Максимальная скорость вращения 1500 оборотов в минуту. Предусмотрено 16 положений крутящего момента. Реверс поможет извлечь застрявшее сверло. Компактные размеры, малый вес и эргономичный дизайн. Прорезиненная рукоятка хорошо лежит в руке. Есть светодиодная подсветка, поставляется в пластиковом кейсе. Вы не забывайте, что мы рекомендуем только качественную технику.